Ребят, если у вас скользит шкурка, то есть выход. Это лайфхак. Вы просто должны потерять шкурку ластиком. Берете, короче, ластик. Просто ластик. Берете шкурку просто. Можете заметить, какая шкурка стала. Давай. Подожди. Цепляет? Да. Все, годно. Если вам нравятся лайфхаки, можете поставить лайк, подписаться на канал. Давай, вип. Шкурка не скользит вообще, как новая. И если хотите новых самокатных лайфхаков, то пишите в комментарии и ставьте лайки. Как только будет 12 лайков, я буду снимать новый видос. Всем удачи, катайтесь, не падайте. Всем пока.